Позитиво. Чесно кажучи, не знаю. От я її, ну, не знаю. Якби я поковинявся, прочитався. Принеси, принеси і подивимось разом. Та, Та не зараз, не тут. Принеси мені, покажи, разом почитаємо, будемо. Дякую, друзі. Мандривий. Так Ми так і не почули. Ти за те, щоб Майдан обрав національного лідера, керівником Національної гвардії. Да. Чи будемо чекати, щоб нам призначить можна... Верховна? Раді? А що чекайте, чекайте. по мені видно, що я щось друге думаю? Можна, від мене можна чекати чогось другого. Назвіть, Дякую. питання по темі. — Назвати лідера? Ні, ні, ні. Я... Я, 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 мені... Принцип який? Можна... Принцип чого? Все, добрый день. А можно, можно вопрос? Да, вопрос. Смотрите, вышло так, что вербитонцы, которые сбежали, стали основой самообороны Крыма, как вы знаете. Да. Пересмотрено ли что-то, какая-то программа, я не знаю какая, для тех людей, которые фактически будут уволены, или они поедут укреплять самооборону Крыма, Донецка, Харькова и прочих сепаратистов. делать ничего, потому что их всю жизнь учили делать именно какие-то силовые действия. У нас будут плоские решения или они будут сопровождаться дополнительными разумными следующими шагами? Понял, я постараюсь ответить. Смотрите, когда-то э, на акции на Водогоне, вот там вот э, под там есть такой э, небольшой такой городок, Водогон называется, ну он там как бы, в черте города, вот, и там забрали, скажем так, рейдерским захватом, забрали 40 гектар земли, 40 гектар леса, вот, хотели там что-то строить, ну, жители нас попросили, мы поехали там, э, переговорили с этими захватчиками, там, конечно, вот, был разговор э, больше действием, чем э, словом, вот, ну, э, скажем так, э, э, нас там покрутили, это все тоже, ну, значит, и вот один милиционер мне уже так в спокойном разговоре говорит, ты найди мне хорошую работу, я сейчас все это дело брошу. Я брошу и уйду. Я говорю, хорошо, что ты умеешь делать, расскажи, пожалуйста. Я говорю, ну, я, ну, я говорю, ну, у тебя есть больше? Не, нету. Как специальность есть? Не, нету. Ничего я не умею делать. Ну, я не знаю, люди добрые. Что? Куда эти люди ну, можно приложить? Да, у нас есть много неквалифицированные работы. Треба брать лопату и копать. Хай берет, Хай бере й поховай. шановные, <так. пай> шановні, шановні, одну хвилину. <пай> на виступ.